Пристегнитесь, мы взлетаем! Сегодня мы проверим, что будет, если установить на кулер серверный вентилятор. Главное отличие серверного вентилятора от обычного заключается в том, что серверный потребляет большее количество энергии. Соответственно, он раскручивается быстрее и проталкивает больше объем воздуха. Серверный потребляет 4,8 ампера, а обычный 0,17. После часового теста наш процессор Ryzen 5 8400F чувствует себя отлично. Греется он 76 градусов. Сейчас будем устанавливать серверный вентилятор и смотреть, насколько сильно опустится температура. Угадай, сколько у нас получится сбить градусов, а если не угадаешь, ставь лайк. Спустя 3 минуты теста мы получаем то, что температуру убавил этот вентилятор всего лишь на 6 градусов. Вот это поворот! Как итог, мы получаем то, что 6 градусов у нас получилось сбить, и смысла в таком апгрейде компьютера нету. Поэтому выбирайте качественные кулеры от производителей и не страдайте хуйней.